поддерживают. Мы... Так вот, 15. художники, да, это Марианна, это Жен Делакруа, это знаменитый француз, президент Академии живописи в Париже еще в 15 веке, и он пишет картину «Свобода на баррикадах» там, Марианна с французским флагом. Это как классика это такой живописи. Ну, а вот, решили освободить внутренние пространства, вывернуть на изнанку и освободили 40 тысяч квадратных лет. Поэтому все коммуникации. Идем по нарастающей. Я сьогодні Лувер, що ж нас вітає Лувер. Лувер. Гарний пар. А ось тут наша любима знакома людина. Наша і... любима і Марка Віно. Розкажіть про ваше газ, пане Конго. Пан увидеть Париж и вернуться с что мы сейчас версали. Вот он какой красивый, какой он красивый. Мы сидим в центре, в самом центре, пьем вино и мы решили поменять девиз, увидеть Париж и вернуться снова. Несколько деталей. верится, что мы здесь. Ходим, ходим по Парижу, по Парижу летом. Неподвижен, неподвижен. Увидеть Париж и вернуться. Хорошо иногда пройтись по аллеям. Лувра. Лувра. Ну мы доехали до Эфелевой башни. И тут по традиции все пьют с пластиковыми бумажными стаканчиками. Ждем, когда она загорится. Красота! Наша з вами землячка, прапрабабця всіх французьких королів. Анна Київська на восьме чудо світу, на найвищу конструкцію у світі на Ейфелеву вежу. І вчора ви дивилися на неї з пагорба Парижа з площадки, Трокадеро, що буквально паралельно нам з вами справа. А ми зараз під'їдемо прямо до її ножок, до її підніжжя і там. Фото паузу і сфотографуємо собі цієї дами, яку називають дамою, одягнено в ажурну панчоху, що підпирає неймовірне паризьке небо. Зараз ми наді мною в самий ножик. Без голови, без рожек. Похоронен Наполеон, самый великий француз. А тут мы самый великий украинцы. Le jardin du Luxembourg. Le Luxembourg a 20 апреля 2025 года день, когда нужно загадывать желание. Самый лучший день. Так вот, я загадываю, что мы снова вернулись в Париже. Смочная. Вот как, то так и вот так. Ну что, да здравствует Париж. Ты уже на французский манеж. Пиу. Paris, c'était la gaieté Paris, c'était la douceur aussi, c'était notre tendresse. Paris, que des gamins, des artisans.